Молода політична сила партія Народний фронт впевнено крокує шляхом лідерів. Вона вбачає за потребу будувати свою передвиборчу програму як програму майбутнього кабінету міністрів. Пріоритетом для команди професіоналів із Народного фронту є насамперед створення боєздатної армії, реформи в системі МВС, розвиток і реформування економіки, енергетична незалежність і боротьба з корупцією, стратегічне мета створення умов для вступу України в ЄС. Ці та інші аспекти передвиборчої програми Народного фронту представ и политической силы обговорила під час пресс-конференции, еще відбулася в Артемівську за участием региональных ЗМИ. Наша команда ⁇ коллектив вот тех сильных, профессиональных, решительных людей, которые, может быть, сплотились для достижения одной цели. Это становление нашего государства. В разном понимании. В обороноспособном, в экономическом. экономическом на международной арене и так далее и тому подобное. Вы все видите список нашей команды. Есть представители первой там, десятки, это достаточно известные люди. Самое главное, это номер один нашего списка. Я ценю Карсене Петрович. В нашем регионе он, может быть, не так воспринимается, как на всей Украине. Но, знаете, как говорится, по всем опросам, рейтинг его доверия более 50%. Этот человек, который показал, что он в самые тяжелые моменты. Ведь что такое должность премьер-министра? Особенно тогда, когда, ну, наверное, страна была на грани вот того развала. Все это понимали. Но он стал у руля и повел страну. Именно правительство, принимая те или иные решения, меры, повел страну вперед. И вы знаете, он очень много принимал непопулярных решений. Который не добавляет политического рейтинга, но он не боялся это делать. Потому что это, прежде всего, нужно было стране. Для того, чтобы, как говорится, выжить и остаться на плаву вот в тот момент. Это человек, который зарекомендовал себя на международной арене, как ну, политик, наверное, высочайшего класса. Я не буду говорить о его, скажем так, профессиональной деятельности, о его умении нескольких, владеть несколькими иностранными языками и так далее и тому подобное. Поэтому это тот человек, который уже доказал, что в самое тяжелейшее время он на своем месте. И более того, мы надеемся, что он дальше и дальше будет возглавлять наш кабинет министров. Следующие личности, их можно долго перечислять. Ну, взять того же Авакова. Арсен Борисович. Это человек, который никогда не был милиционером. Но возглавил систему, скажем так, правоохранительную нашей страны. Ужасную систему, которая... Мы все ее знаем по факту. Это скажем так, система крышевания, система отжима бизнеса, система карательная. Он со старта, ну вы знаете, может быть не так быстро, как хотелось, но начал ее менять. Даже вот эти вот креативные принятия решения, создание добровольческих батальонов. Это человек, который действительно, ну, знаете, как говорится, посмотрел на вот эти вещи по-новому именно в зависимости от обстоятельств, которые э, требуют общества, ситуация сегодняшнего дня, и принимал решения именно в системе внутренних дел, именно в правоохранительной системе, которая требует общества, а не какая-то политическая сила, а не какой-то там, допустим, вождь. Взять других остальных персонажей можно много перечислять. Там есть комбаты. Те, которые прошли и дальше несут службу на передовой. Те, которые придя в парламент будут говорить там в парламенте, в том числе и я, что надо для обороноспособности нашей страны, что надо, чтобы изменить нашу армию, те же правоохранительные органы, нацгвардия и все остальное. Поэтому, вы знаете, самое главное, хочется подчеркнуть, это не партия одного человека, это команда. Здесь нету лидера, здесь нету вот этого вождизма, здесь нету, скажем так, ну, может быть, даже зачатков, знаете, предпосылок тоталитаризма, которые мы уже достаточно пережили на своем. Да и сейчас переживаем взять того же Януковича, взять того же Путина. Вот он. И то, когда принимает решение один человек. Любой человек может ошибаться. Возьмите даже закон иллюстрации. Именно настойчивостью спикера Верховной Рады Турчинов, нашего, скажем так, члена команды. Именно вот этой настойчивостью был принят закон о люстрации. Ведь даже у нас на Донбассе, где, может быть, воспринимаются, не воспринимаются те или иные, там, скажем так, моменты демократического развития, ну, у нас ментальность нашего Донбасса немножко такая специфическая, но все же прекрасно понимают, что надо люстрировать нашу власть. Надо менять, если жить так, как мы жили, к чему мы придем? Ничего нового, ничего лучшего. Взять тот же Каліці стрімлення жити по європейським стандартам, як ноги говорять, стрімятся в Європу. Да не в Європу ми стремимся. Ми стремимся жити по європейським нормам. Партія Народний фронт та рушійна сила, яка має чітке уявлення про необхідність першочергових кроків і готова взяти на себе відповідальність за свої дії. На чільне місце вона ставить аспекти впровадження європейських стандартів в усі сфери нашого життя. Коли ти приходиш до чиновника і знаєш, що чиновник. сделать все, то, что ты просишь. Без всякой мысли, что ты ему что-то должен. Европа это тогда, когда ты можешь спокойно сесть в автобус, поезд и поехать в любую европейскую страну. Европа это тогда, когда твой ребенок может спокойно учиться в любом вузе Европы. Тогда, когда прежде всего европейские принципы той же судебной системы, той же, я не знаю, всех взаимоотношений общественных, ну, прежде всего, знаете, как говорится, это то, что мы на сегодняшний день, день о чем только мечтаем. И вот стремление к лучшему, это и есть европейский выбор. Сильная армия, со старта, реформа Министерства внутренних дел, как раз вот является основой. Это вот добровольческие батальоны. Все говорят, что будет с ними, с этими дальше батальонами. Я вам всем говорю, это вот основа для реанимирования милиции. Все бездельники поразбегаются. Все, кто пришли в милицию, только бизнес делать, а не служить народу и защищать его. Уйдут сами. Вот, например, даже в батальоне Артемовск уже достаточно много людей уже переходят в райдел наш Артемовский. То есть идет то, о чем мы говорили раньше, то вот мы сейчас имеем по факту. Экономические реформы. Много там, целый спектр вот этих вот моментов. Энергетическая независимость, то, о чем мы говорили. Ведь четко поставлена цель, курс, что через несколько лет вообще понятие, когда государство зависит от кого-то, государство от количества дров или газа, это неправильно. У нас богатая страна, и мы можем, скажем так, себя обеспечить энергоносителями, включая из альтернативные и все остальное. Ну и самая, знаете, сейчас популярная тема, и она, наверное, немаловажна, это ж основа того, что я перед этим говорил, просто не воровать. Это иллюстрация, борьба с коррупцией. И вот эти вот все эти основные первоочередные задачи, они четко определены в программе партии, с которой она идет на выборы. Події, що вирують на території держави, змушують знаходити нові шляхи вирішення конфліктів. Народний фронт та партійна сила, що заорієнтована на мир, але ціною перемоги. Ми настроєні на повну зачистку всієї території від бандитських терористичних формувань і наведення законного порядку. Но при цьому є у нас президент, який прийняв те чи інше рішення. Понятно, що це його полномочия. Понятно, что, может быть, на сегодняшний момент, мы уже говорили на эту тему в предыдущих пресс-конференциях, может быть, это вынужденная мера, и этот мир, именно наша партия, говорит о том, что надо использовать для укрепления боеспособности наших правоохранительных и силовых структур. Конечная цель только восстановление полной законной власти на всей территории Украины. Подчеркиваю, на всей. Богато страждальный Донбасс у огне. руйнування, що из зазнав схід країни сильно вдарили по економіці регіону, принісши збитки, і втрати майже в кожну сім'ю. Сейчас ведуться переговори і по газу, і по углю, і по снабженню. Тобто, вы знаете, делать, скажем так, планировать то, что, давайте так, особо-то никто не знает, что будет через месяц, через два. Какие все-таки до конца вот, заключили Минские соглашения, они выполняются? Нет. Заключили какое-то еще там соглашение, там ряд других, то же самое. Поэтому вот когда оно ну, постоянно все меняется, говорить о какой то э, четком планировании, ну, пока не приходится. В любом случае, настрой только один на восстановление мирной, спокойной, законной украинской власти спокойной жизни граждан. Украина переживает важкие часы. Члены Народного фронта, рахуючись зі спецификой Донбасса, предлагают начать жизнь с чистого аркуша. Казнить, всех закручивать гайки – это неправильно. Народ Донбасса здесь май, июнь, месяц, вот апрель просто оболванили. Вот этой вот информационной войной. И если люди, ну, наверное, поддавшись на обман, на какие-то золотые обещания. где-то, может быть, под эйфорией вот этого всеобщего предстоящего блага и работали на референдумах, но они, наверное, и так уже поняли, что они сделали ошибку. И так поняли, что они, ну, скажем так, оказались в чьих-то руках непонятно кем и как, скажем так, солдатиками да, на шахматном поле. Поэтому, ну, бог с ним, какие к ним претензии? Это люди. Вопросы есть к организаторам, к тем, кто в руки брал оружие, и то даже те, которые добровольно сдали оружие, сейчас вопросов к ним нет. Те, кто совершали тяжкие преступления, да, к ним есть вопросы. А к людям, которые даже, говорите, считали, ходили, ну в чем проблема? У нас же четкое понимание. Надо не, понимаете, не наказывать, а объяснять людям, что они сделали ошибку. Вот это самое главное. Торкались о ходе пресс-конференции питань патриотизма, как главных аспектов выхования подрастающего поколения. Мой сын, который, да, знал, что папа борется, папа воюет, папа в тюрьме сидит, потому что его Янукович посадил. Да, может быть, где-то в чем-то я ему говорю, так, встречаемся, сыночек, слава Украине, там, героям слава. Вот вы говорите, как надо воспитывать. Я его целенаправленно не воспитываю. Он просто слышит то, о чем говорят его родители. Поэтому говорите, как надо воспитывать детей? Прежде всего своим поведением, своими поступками, своими высказываниями, своими непосредственно действиями. Ребенок ⁇ это губка, которая смотрит, все впитывает. А когда вот так лицо в лицо будешь ему что-то рассказывать, мне кажется, эффект усвояемости для ребенка будет намного меньше, когда он со стороны смотрит, когда он видит, что это правда. Этим надо заниматься. Действительно, чувство патриотизма в нашем государстве немножко так потеряло свой смысл. Но я считаю так, каждый должен заниматься своим делом, и именно этим делом должны заниматься специалисты. Именно педагоги. В нашей команде именно есть даже специалист учащего класса вот, именно в плане педагогии. Ну, еще раз подчеркиваю, сама потребность общества должна вот именно через... Наверное, Министерство образования, что требует общество, то оно должно кратко излагать на бумаге и учебниках. Так или нет? Вот сейчас у нас действительно надо вакуум вот этих определенных категорий воспитания молодежи. Надо подключать специалистов, и они будут работать, и даже в нашей команде есть таковые. Чувство патриотизма действительно воспитывается в семье. И в первую очередь, когда приходит взрослый и с гордостью говорит, что я там украинец, или действительно я живу в том государстве, которое обо мне заботится, то э, дети как губки это видят и это принимают. Поэтому э, навязывать вот эту идейность, это будет неправильно, неправильно однозначно в нашем регионе. Почему? Потому что э, мы уже жили с перегибами 70 лет, с огромными, понимаете? Когда на первой странице, на последней, через третью страницу у нас висел один и тот же портрет, и дети молились практически, это подмена ценностей. Во-первых, есть э, дети, которые будут расти, я вам скажу, уже поколение, уже растет поколение патриотов. Когда действительно в 6 лет человек, и когда, э, я вам скажу, даже больше был сам личным свидетелем того, что в 3 годика я ехал в поезде, и ребенок напротив, спрашивая у мамы, э, видя изображение о том, что происходит э, ну, на Украине, задает вопрос, он не мультфильмы смотрел, задает вопрос, мама, а что у нас, Украину хотят отобрать? То есть он уже понимает, что страну, вот это растут будущие патриоты. Но еще больше я хочу, чтобы патриоты были среди нас с вами, среди именно того поколения, которому не нужно это прививать, который должен сам этим проникнуться. А проникнуться мы сможем только тогда, когда мы будем четко понимать, что государство в первую очередь заботится о нас, что государство и человек — это единое целое, что власть и человек — это единое целое, а это не что-то разное, абсолютно живущее в параллельных мирах. Вот только тогда мы сможем изменить ситуацию. Не уминули на пресс конференции и хвилюючих та спірних питань: переименування вулиць та знесення памятників вождю пролетариату. Когда сносят памятники Ленина где-то на западной, как там воспринимается это общество? На ура. А если у нас сносят памятники, как это воспринимается обществом? Подчеркиваю, берем процентов 20-30 стариков, тех пожилых людей, которые прожили ну всю жизнь с идолом коммунизма, так или нет? Как они воспримут это? Как плевок в душу. Поэтому где-то в чем-то я говорю, что вот Донбасс – это такая очень ну, своя ментальность. Вот у нас такая вот, знаете, особенность нашего региона, где надо здесь как можно осторожнее быть, ну, как, я не знаю как. Вот как можно вот эти все острые углы сглаживать, где-то вот эти вопросы отлаживать, может быть, на потом. Я всем говорю, я против Ленина. Но только тогда, пусть их сносят, когда примет вот в таком же там зале сессия того или иного города, района, когда уже представители общественного мнения, избранные депутаты, проголосуют и примут решение. Правильно или нет? Пусть носят. А пока как стоял, то пусть стоит. Надо делать так, чтобы не сделать хуже. Да, может где-то мы детей, надо переименовать улицы, чтобы он жил в этих, как говорится, в правильных названиях. Но при этом надо еще уважать тот слой общества, который, ну, с которого, наверное, уже не переделаешь с которым надо уже действительно, как говорится, понимать и мириться с этим. И еще раз, это наша проблема Донбасса внимание действительно людей на памятники это уже дело второе первое это состояние человека и это не мнение полноценное действительно всего общества. Если есть определенно радикально настроенные люди, которые готовы разрушать, это один момент. Давайте сами построим. Это означает действительно опять вызвать э, кризис у нас э, в обществе, вызвать э, очень сильные противоречия, потому что нужно учитывать, что определенное поколение выросло действительно на этих идолах, и которые тоже могут вам мотивированно высказывать, что э, они жили правильно. Мы действительно должны учитывать и их мнение в первую очередь. А вот построить свое новое, вот это наша задача. Мы все будем делать так, как этого хочет общество. Ну, вот в вашем плане идеологическом. Как этого требует народ. Но при этом, знаете, есть понятие мудрость, взаимоуважение. Какое-то, понимаете, без вот этих вот глупостей, крайностей, для этого есть, скажем так, органы, власть или там все остальное. Когда делается это так, чтобы за это потом не было... Як от мені задавали, чтобы об этом потом не говорили, що це ошибка. А таких примірах очень много. Взять тот же, да язиковий закон так далі. Когда сделали, потім все же признали, що це ошибка. Хоча делали з лучших побуждений. 26 жовтня, вирішальний день у долі країни. Від волевиявлення кожного українця залежить, яким буде майбутнє держави. Народний фронт пропонує виборцям впевнено рухатися шляхом нових звершень та європейських стандартів. Бальша просьба. Уважаемые избиратели, уважаемые земляки. поддержать нашу команду, проголосовать в избирательном бюллетене под номером 5 за нашу политическую силу и сделать свой вклад, скажем так, в европейский выбор нашей страны, чтобы наши дети жили в нормальном государстве. Самая большая проблема Донбасса, самая большая наша проблема в том, что многих людей продолжают точно так же обманывать, как и обманывали раньше. Потому что вся власть здесь осталась на местах. Практически э, все те органы, которые управляют, они здесь же, они на месте. И отчасти э, очень большая вина в той трагической ситуации, которая сегодня происходит на Донбассе, я считаю, местной власти. Вот поэтому сегодня нужна новая команда. Потому что проснулась новая страна. Мы строим новую страну. Именно ту страну, за которую будет не стыдно. Именно та страна, когда ты будешь с гордостью говорить, что я украинец и в первую очередь на Донбассе. Поэтому именно команда Народного фронта. Это та команда новых людей, это та команда, которая четко понимает, действительно, и команда, которая не ушла в сторону в тяжелый момент, но взяла, взяла на себя максимальную э, долю ответственности за происходящее. Да, принимает определенно непопулярные решения сегодня для того, чтобы действительно вытянуть страну из того краха и кризиса, в который его оставили предыдущая команда и семья Януковича. В первую очередь. Поэтому для нас цель Самая главная цель – это действительно качественно изменить жизнь Донбасса. Потому что когда человек доволен, когда человек защищен, когда он чувствует себя полноценным гражданином в первую очередь, когда он знает, что приходя в органы власти, он получает максимальный ответ, помощь, содействие, что не будет коррупции, не будет взяток, не будет абсолютного беспроизвола чиновников, который творится повсеместно. Вот только тогда он будет принимать решения, он будет активно голосовать. Он будет любить свою страну, понимая, что разочарованы, понимая, что очень сложно, понимая, что действительно мы сейчас находимся в эпицентре и военных действий, и всего и той трагической ситуации, но тем не менее каждый из нас должен взять на себя долю ответственности и принять решение. И действительно, совместно с вами мы сможем изменить ситуацию к лучшему. Не с прошлой командой, которая опять обещает горы, в очередной раз пропадает и через пять лет только опять появляется, а именно с той новой командой, которая готова работать, не попадая рук.